Всем привет, мои дорогие друзья! С вами я, Роман Краснов. Сегодня мы будем играть «Меда и беда в небе. Вынужденная посадка». Нужно сесть, короче, чтобы никто не умер в самолете, не погиб. Чтоб самолет не сломался. Чтобы самолет не разбился, а то пропажен. Все, взорвалось. Играть. Я буду играть солнце. Блин, вот солнце. Спасите всех. 12 пассажиров. Кто умеет это проходить? Бабушка молодец, родила. Ребят, оказывается, нужно... Трясется. Есть. Еле все тяжело. Давайте, ребят. Медай приземлился. Долгу вперед. Пилот нажимает. Слава Богу, мы все надо. Они пишут такие смешные ответы. Вот все мне отвечают, что это пассажиры. Тут вот. Куда? Что-то я всегда на воду сажу. Блин. А я да. И шапка понравилась. Блин. Это чей самолет? О. Ты летишь? Рома, это не твой Что за- самолет? Рома, это твой? Титаник. Рома, сейчас завис, разорвало.
вот песню Блин. заорала мне. Моё. Вот почему так из-за песни ребенок, а? Вот, зачем мне это? Спасите всех. Все, ребятки. Давайте играть. Flaps out. 250. 200. Fall flight path. Моё. 100. 50. 10. Reverse. Блин, ну ладно, продолжить. Это невозможно. Headshot. Блин, невозможно. Flaps out. 200. 100. 50. 30. 10. Reverse thrust. Landing complete. Фигня какая-то, ребят. Вот. Нет, спасибо. Нет, спасибо. Приземлюсь.
Я читал сейчас всякие сообщения. Они прикольные, как настоящие. А у меня уже другой самолет, кстати. Ах, опять. Flaps out. 250. 200. Fall flight path. 100. 50. 20. Reverse. Ребят, не получилось. Ладно, и так. Ну, ненавижу эти рекламы. Как их сбежать? Вот кнопка выхода. Выйди ты, пьяная. Отмена. Спасите всех. Я читал сейчас сообщение. Это очень обалденно. Так как настоящие люди, да? Ребят, мне очень нравится это. 300. 250. Flaps out. 200. 100. Сейчас буду без шасси садиться. Landing gear down. Нет. 50. 30. 20. 10. Reverse thrust. Вот. Landing complete. Есть! Блин, одну звездочку. Ненавижу рекламу. Приземлюсь. Да. Летит самолетик. Голову запрокинул. Язык убрал. Глотай. Молодец. Блин, да, ребят, нужно заново. Вот заново. Fall flight path. Flaps out. 250. Return to flight path.
50. 30. Блин, это невозможно. Ой. Flaps out. 500. Я тебе поставлю на место. Хватай тогда. 300. 250. Landing gear down. 100. 50. 20. Reverse. Алиса, убирать не надо. Flaps out. 250. 200. Landing gear down. 100. 50. 30. 20. 10. Reverse east and brake. Landing complete. Фигня какая-то вот это. Я сейчас гружу, а пилот такой храбрый, да еще и
симпатичный. Мой телефон в самолете остался. Я до самолете просто. Ну, везде есть бесплатный чего? Wi-Fi? Вот, уже почему? Что там я не понял. Ну, еще откуда, что забыл 6 пассажиров в самолете. Follow flight path. Flaps out. Landing gear down. 200. Блин, ребят, мы прошли тест. Но я не знаю, прошли что или сделали. Когда мы... Ну, самолет когда купим, я спрашиваю. Блин. Блин, я... Таиланд. Таиланд. Обалдеть. 199 рублей, они так мало стоят-то. За 8 очков еще. Сейчас немножко играть, вот. Вот мне солнце, медаль. Но я не такой сильный медаль включу, ну,
Там был максимальный медаль очень сильный. Ребят, подбавляем скорость немного. Flaps out. О, закрыл. 200. Сломались. Дрянее. 50. Давайте. Reverse thrust. Reverse thrust. Landing complete. Рома, ты уже это вдыхал. Да, ребят. Сколько будешь сидеть? Так. Пострадал один. Блин. Да, ребятки. Посмотрим, мы сможем купить этот самолет. Блин. Загрузка. А, 80 очков. Играть. Давайте задерживаться медали. 3 медали. 3 медали. Медали. Не знаю, что такое медаль. Follow flight path. Flaps out. Блин. Follow flight path. Заново давайте. Это спасите всех. Пассажиры 9. Follow flight path. Flaps out. Follow flight path. 300. Давайте, ребят, давайте побыстрее. Flight path. Landing complete. Вот есть.
Не, блин, ребят, я так хочу купить этот самолет. Блин, что за... Блин, я не знаю, как тут это сделать. Я хочу, чтобы у меня был другой пилот, просим. Звание, результат, новичок. Звание. Блин. Сделать недельную лицензию. Как же открыть лицензию? Я очень хочу ее открыть. Лицензию ё-моё. Я не могу. Ну, блин. Ребят, ну на этом все. Всем пока.